еще теряется песни след в смешении стольких мелодий. Владимира Маяковского нет, есть Володя. Стихов еще мысли его не искали, еще не сделана первая проба, еще по берегу Ханисцхали бродит мальчик высоколобый. Но вот продолжаются тропы Багдади улицами кутаистскими. По ним он проходит, в грядущее глядя, песню свою отыскивая. Он и сам не догадывается об этом, рисует, делает кистью наброски. Он не знает, что будет великим поэтом Владимиром Маяковским. А где-то война, по небу рябому шимозы летят, умирают солдаты, и вот разрывается брошенной бомбой год 905. Плывут переулки рядами колонн, подалое знамя вставшими. Идет в рядах демонстрантов он, стараясь в ногу со старшими. Шагая с друзьями, плечо в плечо, поет Володя, не слыша, а чувствуя, как голос его, не окрепший еще, вливается в песню тысячеустую. В депо митингуют на угольных насыпях, по улицам демонстрации льются. И тут же с помостов сколоченных наспех стихи читают о революции. Если ей надо, будь тверд, кровью своей истеки. Неотделимыми стали с тех пор для него революция и стихи.